Привет, молодежь. Здравствуйте. А че без шашлыка? Да, иногда и просто костер Да. посидеть, пожечь, подумать. Да, да. Тоже дело. Ой, жизнь. Сложная штука. Думаете, А сложно? помнить? Да. Иногда кажется, что она наоборот легкая. Нет. Жизнь очень сложная. А что, вроде же кажется, что все просто. Небо, солнце, земля, люди. Да, если бы мы все так думали. Вот а видишь, некоторые думают, что мне мало, мне еще. Вот Да это вот. человеку сколько ему надо? Ну, он не ходишь. может понять, что это с собой ничего не возьмет. Вот в чем суть. Ну да. С собой ничего не берет человек. Это Как да. пришел в этот мир, так и ушел. Он жадность откуда, я не знаю, как уродилась эта жадность. Некоторые думают, что они на тот свет на Мерседесе уедут. Ага, да. Там памятники, я смотрел в Москве, там такие устроили на кладбище. Ну что это? Там 2 на 2 сунули его и все. А памятник там как, не знаю. Все глупо, конечно. Ну, каждый по-своему понимает. Для человека так мало надо. Если каждый бы добывал бы, как в Библии написано, что хлеб насущный добывать в поте лица своего, то, может быть, каждый ценил бы вот этот миг на этой земле. А так ему пофиг, он грабанул сейчас вот по 20, по 30, по 40 миллионов в день он зарабатывает. Конечно, что он будет понимать простого рабочего, да никогда в жизни. Хотите, садитесь рядом. Да нет, я постою. Простого рабочего им не понять. Его, пока он сидит в кабинете и только чужим трудом распоряжается, он ничего не поймет. Нет, ну суть в чем, что ведь родились одинаково, все родились. Вот в чем суть. Я, знаешь, уже, как говорится, на склоне лет как в этой жизни. Я думаю так, что большинство, вот, которые вот это вот жадные до вот этих денег, до чужих, до чужого труда, они просто родились и не хватило ему души. Ведь душа где-то летает, говорят. Вселяется душа, когда рождается человек. Может быть, у него есть душа, но Нету. у одного душа человечнее больше, а у другого менее человечнее. Нет, души все чистые. Души все чистые. А вот этот, у которого нету души, он просто, ну как, из-под штампа вышел. Не того размера, не того калибра, короче, неудачно. Может, не хватило души этой, не знаю. А как же так тогда получается? Один более-менее нормальный человек, а другой такой получается. Как? Вот так вот получается в жизни. Развитие одинаково. Смотря еще где кто питается чем. От среды обитания тоже много зависит. Вот обрати внимание, в Средней Азии они все как зверье. Пофиг. Ну, как вам сказать, как зверье? У них Кровожадные они. Ему пофиг. Ну, с другой стороны, я хвалю вот этих чеченцев. Вот как. Зато они, знаете, какие дружные по сравнению с Вот русскими? именно, что они дружные. Вот сейчас они установили свои законы. И вот он вышел, он не боится, что его пристрелят, там еще вот этот Кадыров. Он вышел со всеми. Идет задерживать этих бандюганов. С автоматом все, в камуфляжке идет как простой рядовой, как говорится. А тут наш, ну что ты, понцеплял эти погоны по рации, там охрану. Ой. Все равно же грохнут, если захотят. Да, конечно. Так что это такое дело. То, что они как бы такие, как вы говорите, звери, есть у них такое, да, я не спорю. Там генетика Ну, там свое тоже, берет. которые бездушные попадают. Там есть простые, вот я знаю, сколько ребят, и грузинов, и азербайджанцев, и узбеков, нормальные ребята, как и наши, такие же все. А некоторые с них готовы сожрать любого. Почему нет? Понятия не имею. Ну вот такие вот люди, что поделаешь. Так что? У меня вот есть, допустим, два друга из Дагестана. Вот. И я вот был у них на свадьбе. У них был. Так у них свадьба настолько красивая, там никто не напивается. Нет, у них, да. Они, вот свадьба проходит, они танцуют красиво, они показывают свою удаль какую-то Да, молодецкую. Они, ну как-то вот такие. А у нас придешь на свадьбу, Понажираешь. напились,
морды побили друг другу. Такое позорище. Да. И Да. еще как бы там Тут просто прав. и дружны они, дружны. Чуть что у кого-то случилось, они Да. все один за всех и все за одного. Я чего завел разговор за этих чеченцев? Я вчера смотрел новости. Значит, они отправляют оттуда. Вот этот МВД. Там ребят отборных, они пойдут там в Сирию устанавливать порядок. То есть чеченские, Да. чеченцы. Ну, Чеченская республика, да. Ну, Кадыров сам проводил их, там такие. Ну, там они вояки, они от рождения воины. ну есть у них такой Да. дух. Так что у нас там то хлюпик, то голубой, то синий, а у них ребята все от рождения. Да. Потому что у них это жизнь. Я не знаю. Вот бери Кадырова. Он же самый настоящий бандит был. Был, он вроде как и с отцом воевали они там. И... Да, и вот они постепенно вот стали. Посмотри сейчас, как живут чеченцы. Тут несчастный вот это вот ружье имеешь, так они не знают, как у тебя охранять этим ружьем, что ты не вышел с ним случайно. А они все при оружии ходят. Да, да. Ну, воины самые настоящие. Есть у них, конечно, и водку жрут, и... Ой, Ну а все воины- меньше, чем у нас. Все меньше. Конечно, они там наказуемы сразу. У них законы очень строгие. Нарушил, отвечай сразу. Вот Да. видишь, он не стал там искать там по 10 лет, чтобы вели следствие, грохнули их, вот они лежат, 6 человек, всё, вот эти, которые лезли там эти, как Ну, их. О, это что за ерунда такая? Да, это фотоаппарат. А, фотоаппарат. Ну, Молодцы, они вот могут, что там говорить. А мы не можем. Вот я уже думаю, может быть, не всем достается, потому что сейчас уже, если на Земле уже больше, наверное, 8 миллиардов людей. А душ-то, наверное, не хватает на всех, а Господь оттуда знает, сколько надо. Мы расплодились лишние вот эти. Значит, надо или войны, или болезни там, или еще что-нибудь. Короче, вот так вот. Почему сейчас вот по лабораториям делают всякие болезни? Ну, секретно, конечно. Ну, все равно делают. И у нас, и во всех странах. всегда это было, все это биологическое оружие. Да. Постоянно было, да. Так что, ну, какое-то определенное количество должно жить на Земле. А для чего? Для чего нас создали, понятия не имею. Для чего-то созданы мы, не просто так живем. Ну, для того, чтобы, наверное, за целую жизнь мы должны какой-то след оставить нормально. Так след, мы слишком уже наследили, дальше некуда уже на этой земле. Ну, может быть, кто-то оставляет след, я не знаю, в дурости какой-то, а кто-то в чем-то хорошем. Ну, хорошего следа мало. Вот сейчас посмотри, вот человека для того, чтобы прожить, вот беру, мы, самые богатые считается страна в мире, и мы самые несчастные здесь люди живут. Потому что у нас такие правители попадают. Я не знаю, специально оттуда уже нам не дают такую возможность, чтобы жили как-то все одинаково, не знаю. Посмотри по недрам, что только у нас нет, сколько лесов, сколько богатств, сколько нефти, сколько газа. И все, вот сейчас вот с самой западной границы до Владивостока, полземного шара, железную дорогу протянули. Сейчас столько же нитей